Ну что ж, всем ухайода от ТБО. Сегодня у нас продолжение распаковочки карт по Джоджо. Так, сегодня у нас 11 пачек. Вы спросите, почему? А я отвечу. Потому что у меня есть для вас сюрприз, который будет в середине видео. Так что смотрите, и будет интересненько. Так, ну что ж, начнем распаковочку. Посмотрим. Я очень хочу, чтобы выпала еще ультраредкая какая-нибудь, потому что мне что-то они больше заходят, чем те же CP-шки. Не знаю почему, ну, как-то так. Так, первый у нас Дьявола. Второй, не помню, блин, на языке вертится, Абакио. И этот Чоколата. И опять Абакио, только уже СР-очка. Так, в первом паке не очень повезло. Я даже, знаете, не так хочу ультраредкую, как хочу собрать всю команду главных героев с их стендами, то есть ССРки. Пока что у меня только половина. Триш, Чоколата, Предатель, Смертник. И опять Смертник. Блин, тупо такой же просто СРочка, да. Два пака, тупо невезучих. Интересно, интересно. Так, открываем третий. И давайте где-то на пятом я вставлю для вас сюрприз. Посмотрите, что там. Так, Чоколата. Чувак, похожий на Цукасу. Не помню. Польпа. И СССР. Этот с компьютером, что создал ребенка, который должен убить Джорна. Но этот повторочка. Увы и ах, подарю другу, он в принципе тоже любит Джоджо, будет ему сюрпризик. Так, открываем дальше. Так, опять Чоколата. Вика говорит, что он на Медузу Горгону похож. Так, Смертник, Миста, Ледяной Колдун. Так, у них тут еще вроде что-то... это они отпечатываются так задники. Понятно. И Жан-Пьер Польнареф. Не помню, СРочка такая была или нет, но Польнарефу я всегда рад. Потому что это Польнареф. Так, четвертая вроде бы пачка, если я не ошибаюсь. Если ошибаюсь, ничего страшного. Так. Это у нас не ризотто. Ну, короче, что-то связано с едой итальянской. Так, Ледяной Колдун, опять отпечатывается все. О, Джорна Джованна. Кстати, я удивляюсь, что нам Эрка так и не выпадала его. Типа этот первый Джорна. Так, ну этот с компом. И Ледяной Колдун. Вообще он мне не нравится, дизайн его не нравится. Вообще как-то он сам такой посредственный персонаж. Хочу какую-то карточку крутую с... собственно, Джованна. Как-никак главный герой. Так, блюдо какое-то. Не помню. Опять это блюдо. Да что же оно так отпечатывается? Вот это какой-то минус. Так, Дьявола. И Чоколата со своим стендом. Ну, опять же, повторочка. Увы, увы, увы. Хочу новые ССРочки. Ну и ладно. Ну, а сейчас давайте я вставлю вам сюрприз. Что ж, начнем нашу дуэль с Кириллом. У нас тут есть 4 бустерочка, 2 ему, 2 мне. Давайте гостю дадим честь открыть первым. Ты скрываешь ножом? Ну, вот так аккуратненько надрезал. Ну, короче, как хочешь. Интересно. Тут должна быть... Открывай как хочешь. У мотыги лучше. Давай, аккуратнее. Знаю. Чик. Можно было чуть но... Так, давайте, кому больше повезет, делайте ставки в комментах. это все твои бустера. Страшная хуйня. Да давай уже, господи. Можешь рвать бустер.
Я только хотел сказать дьявол. Давай. Что тебе дальше выпадет? No name. Ледяной колдун. Чувака, которого убил дьяволом. Этот Душа не знаю. слезящийся глаз. Ему сипишка выпала Миста и... как его там? Абакио. Абакио. Кирилл, чтобы ты понимал, сипишка это самая большая редкость. Типа, с первого А, это мой бустер, да? Да, с первого бустера, понимаешь? Давай, второй Я открывай. про другой, это мой бустер. Да, это его бустер. Ну, как на геймплей. Я уже вижу, что он тут есть. Так, Триш. Хотел сказать Джейден только. Бейте меня. Еще один, когда мне нужен. No name. Да. Жан-Пьер Полярев. Тощий. Рарка. Да ну как так? Как так-то? Два брата дегенерата. Короче, пеший и этот пармезан или как его там? Братан! Короче, да, братан. Ну, вы понимаете, ему 2 сипишки выпало. Сейчас я, давай. Вообще держи. карты поговорят. Держи камеру. Так, немножко встряхиваем. И легким движением руки. Так, у нас тут пеший опять. Чоколата. Смертник. Дедок. И СССР Чоколата со своим стендом. Для просто пушечка. Ну, мне СССРки даже больше сипишек нравятся. Ну, Мгм. ладно, Кириллу больше повезло, можете. Не, ну мне СССР это больше нравится. Если бы Ай. выпал бы дьявол СССР, то это было бы Да, блин, я дьявола хочу тоже СССР. Ну, еще Джорна хочу, конечно. Так, полуголый мужик. да. Смертник, Еще ледяной Ага. колдун, контрацептив. О, да. Ну, какая-то странная сипишка. Да, где их не рты. Да, типа какой-то... Какие-то они странные. Ну, типа сипишка. Ну, типа... Рисовка немножко отличается. Да, рисовка отличается. Чтобы вы понимали, мне теперь выпало 5 сипишек. 5. Офигеть. Ну что ж, вы посмотрели сюрприз, и вот что нам там выпало. Вот такой вот бучелати с Джорна. Достаточно странный, неоригинальная рисовка. Так, Абакио и Миста сипишка. И сипишка пеший с блюдом каким-то. Ну, знаете, вроде бы сипишки, да, но я бы больше хотел ультра редкие. Но я вам скажу, типа, из 4 рандомных паков выпали 3 сипишки, это какая-то мега удача, но сейчас просто нам может ничего не выпасть больше. И вот это вот немножко расстраивает, и я не хочу, чтобы так было. Так, опять пеший. Вот пеший я почему-то запомнил, а его братана не помню. Вот и братан его, а я его не помню. Так, ризотто фуго. Нет, короче, с металликой стендом. Стенд его запомнил, его нет. Так, доппио. И ледяной колдун со своим стендом. Ну, это хотя бы новая СССР-очка. Сейчас в красный файлик пойдет. Засовываем, откладываем. Капец, единственная новая карта СССР. Офигеть. Так, открываем дальше. Сколько там пачек осталось? 3 пачки осталось, ребят. Короче, мало шансов. Вот это вот вроде бы Фуга, предатель. С ребенком. Дедок, который защитил Триш. Цукаса пусть будет. И опять чувак, которого я просто не помню. Хотя, это возможно тот, что... Не помню. Короче, в ресторанчике сидели, наша компашка, и там напали на ранчо. Что-то акула какая-то была в супе, и что-то такое. Короче, очень не запомнились мне ребята, тем более их имена. Так, этого странного клоуна я не помню. Так, Чоколата. Этого точно не помню. Ой-ой-ой-ой-ой! А вот это за это лайк просто. Жан-Пьер Полярев с его Silver Chariot. Просто пушечка. Обожаю этого персонажа.
Несмотря на то, что он такой стрёмненький в 5-м сезоне, но это наш Пальнареф. Поэтому засовываем файлик, и я очень ему рад. А у нас тем временем осталось 2 пачки, и что-то я очень сомневаюсь, что выпадет ультра редкая. Хотя очень бы хотелось. Ой, давайте. Не помню. Цукаса. Контрацептив. Не помню. И Миста СРочка. Ну что ж так, давайте. Надежда на последний пак. Просто на последний пак надежда. И сейчас тут ССПшка падает. И я просто офигею. Но я не офигею, потому что мне не повезло. Так, это Дьявола. Пеши. Смертник. Не помню челика. И СССР. Как же тебя звать, братан? Короче, будет он просто братан. Но новенькая СССРочка. И в целом, вроде бы круто. Сейчас подведем итоги, но я хотел хотя бы еще одну ультраредкую. Итак, собственно, что мы имеем по истечению 2 наших распаковок. Так, первый братан с его стендом СССРка, Жан-Пьер Пальнареф с Silver Chariot, Ледяной колдун, Чоколата, не помню, но прикольная карта. Так, Блюдо с своим стендом Металлика, Миста с Sex Pistols, Бруно Бучелати со своим Sticky Fingers. Так, у нас уже CP-шки пошли. Бруно с Абакио. Ой, СССР-ка затесалась, ну ладно. Бруно со своим... забыл, как его стенд зовут. Блин, обидно. Ладно. Что-то пошло не так. Вообще пошло не так. Секунду. Так. Дальше у нас тут Джоанна с Мистой. Отбивают пульки. Братан с Пеши. Абакио и Миста. CP-шка. Бруно и Джорна. CP-шка. Опять же, Бруно и Джорна, но эта карта получше будет. И моя любимая карта, что больше всех понравилась, это ультраредкий Бруно Бучелати со своим Sticky Fingers, еле видным, но зато очень красиво выглядит. Жаль, что только одна ультраредкая выпала. Ну, возможно, когда-нибудь закажу еще карточки эти и добью коллекцию. But I don't fucking care. I don't fucking care. I don't fucking care.